мы не знакомы? Парикмахер местного колхоза. Ах, как меня зовут, Джума зовут. Непостижимо, какие события назревают у нас в колхозе. Неслыханные. Вы любите послушать новости? Приходите, первым их узнаю я. Что удивляться, специальность такая. Участники событий мои клиенты, и я хоть сейчас могу познакомить вас с ними. Вот. Зурды, комбайнер МТС. Он увлекается техникой, особенно электрохолодильниками. Лихой джигит, Хапар. Между прочим, он почему-то нравится девушке. Курбан. Самый из моих клиентов и самый опасный соперник. Алтын. Замечательный шофер. Но среди девушек, как ни странно, он терпит одну аварию за другой. Наш председатель колхоза Байрам Атай. Начальство. От характеристики воздержусь. Не могу умолчать о тетушке Герасиме, ибо она одна из главных зачинщиц всего, что у нас произойдет. И, наконец, старый Ашиев, гроза наших парней. Эта бусинка ему доставит немало хлопот. Теперь, друзья, вы знакомы почти со всеми, кроме внучки старого Ашира, Гульджан, песни души моей. Но ведь у меня, к сожалению, мужская парикмахер. Вот она, птицы смолкают, когда наша Агульджан запоет. Ах, Агульджан, Агульджан. Когда я слышу тебя, я думаю, надо было мне учиться на дамского парикмахера. Вы только представьте, какая огромная ошибка. Обидно. А стань я дамским парикмахером, и тут, в кресле, вместо этого длинного сба, красавица Агульджан сидела. Поскорее, Джума, мне некогда. Сию минутку. Вам того. А? Ничего. Зато красивый будешь. Поскорее тебя говорят. Видишь, что тороплю? Да-да, понимаю. Мне ясно, куда ты торопишься. Но напрасно ничего не получится. Почему напрасно? Ты ведь напозабыл, что есть на свете старый Ашир. Его женихи как огня боятся. Я не боюсь. Получи. Жених. На. Нужен ей этот букет.
Это голос Агульджан. Ты почему, Агульджан, так перепугал? Ой, я боялась, что вода унесет рубашку. Ведь я вышла к приезду дедушки от сына. О, какой ты сегодня нарядный, почему? Дедушка твой приезжает. Ах, вот оно что, ты для него так нарядился. А я думала, для меня. Агульджан, почему ты такая? Ты что, во мне сомневаешься? Нет, Сапар, я тебе верю, я в тебе нисколько не сомневаюсь. На своей ферме выращиваешь хороших коней, об этом все знают. Если хочешь, я тебе скажу даже то, чего девушке не полагается говорить парню. Все девушки любуются тобой. Вот видишь, какого я тебе мнения. И все-таки тебе придется сходить к дедушке. Но скажи, зачем? Зачем? Ты что, сама не можешь решить? Ты знаешь, он мне заменяет отца и мать. Я его во всем слушаю. Ты не обижайся. Иначе я не могу. Воды Арыха бегут, как живые, переливая, журчает меня. Возле Арыка я помню впервые, глянули эти глаза на меня. В небе пляшут звезды золотые, ярче звезд очей твоих краса. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Твои краса, только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Председатель приказал вас доставить в колхоз Аширага. Как можно скорее. Вот какой вам почет. Выходите верхом, дорогой Аширага.
Сейчас мигом исправлю и тронемся дальше. Хватит смеяться, ты уже показал, что ты умеешь. Доставай мой куржим, я лучше пешком пойду. А Ширага, садитесь в кабину. Зачем пешком? Председатель велел вас домой доставить. Не угодишь на этих стариков. Слышишь? Вот так стучали мои кости, когда я ехал в твоей машине. А Ширага, зачем волноваться по пустякам? Ты по какой дороге меня вез? Нечестивый сын нечестивых родителей. Шофер называется. Да я хотел как лучше. Ну что вы По делаете? кочкам, по ухабам. Здравствуйте. А Ширага, ну как понравилось в Крыму? Ага, учетчик, здравствуй. Вот тебя-то мне и нужно. Подержи-ка чемодан. Вот так. Оп. Дай чемодан, любезный. Вот так. Ну, будь здоров. За Ишаком завтра зайдешь. Как же? А Ширага, меня на участок послали. Молодой, пешком дойдешь. Ну что ты будешь делать? Сел и поехал. Вот старик. Ну, характер. Эй! Эй! А Ширага, стойте! Как говорят, прощай, Ишак. А ты еще? Эх, а Ширага, всю дорогу надоедал. Все плохо, все ему не так. Я, можно сказать, так старался, а он меня ни за что обругал. И у такого старика такая чудесная внучка. Ну, скажите, разве это справедливо? Эй, ты! Ты что, с ума спятил? Кто тебя учил так поливать, негодный мальчишка? Вот я тебе сейчас покажу. О чем думает твоя пустая голова? Где Мираб, хозяин воды? Кто тебя учил так поливать? Где агроном? Где председатель? Зачем столько воды даешь? Сейчас же перекрой арык. А Ширага, простите, я вас глубоко уважаю. И учить не собираюсь. Но здесь... Не спорь со мной. Перекрой воду, не то познакомиться вот с этой палкой. Нет, не надо палки. Да вы сами рассудите. Воды теперь много. Зачем же мы будем ее беречь? Опять ты споришь со мной? Разве я сказал, что воду надо беречь? Не воду, а хлопок беречь надо. Все время за вами нужно смотреть. Чуть не досмотришь, недостатки, неполадки. Ну, доберусь я до председателя. Так и есть. Раз на поле крика шум, значит, наш Ширага приехал. Салям алейкум. Как доехали, как смочили? Ты, председатель, мне зубы не заговаривай. Вы думаете, что он послал меня в Крым лечиться, сил набирать? Нет, он критики не любит, а Шира с глаз долой. Кто его критикует больше, чем я? Вот он и послал меня в Крым. Плохой ты председатель. Сам на машине разъезжаешь, а в поле что у тебя делается? Разве можно ему доверять полив? Этот мальчишка так весь урожай погубит. Иди-ка взгляни, сколько он воды льет. А как надо? Не полную борозду, а тоненький ручеек, чтобы по самому дну. Правильно, Ширага, ничего не скажешь. А критика кто же ее любит? Она как лекарство. Полезно, но горько. А где Агульжан? Председатель отпустил ее, Ширага, по случаю вашего приезда. Знаете что, поедемте со мной, подвезу. А Гульжан с нетерпением ждет вас. А, ну что, еще не доломал машину? А я тебя на Ишаке обогнал. Ты не очень огорчайся. Всем досталось. Ох и суматошный старик. В его годы надо сидеть дома и пить чай. И что он вмешивается, не понимаю. Вы зачем явились? Агульжан, дедушка еще не приехал? Едет, что же вы не встречаете? Скорее, Скорее! Дедушка встречает! Я тебе, председатель, еще раз говорю.
Давай работу. Какую работу, Аширага? В вашем возрасте... Возраст. Все говорят про мой возраст. Кому он мешает? Мне не мешает. Я еще могу любую работу делать. Ах вы, воробушки мои, ах вы, чертенята, дедушку встречаете, а? Соскучились по дедушке Аширу, и он вас не забыл. Каждому привез подарок. Кушайте на здоровье. Бери, маленький, бери. Тебе и тебе. Ну, всем хватило. Аширага, поехали. А ну, ребята, садитесь. Ах, Аширага приехал. Ну, Джума, миг вожделенный настал. Как сказал один поэт. Вот вы и дома, Аширага, отдыхайте. Спасибо, мальчик. До свидания. До свидания, мои воробушки. До свидания, милые. Приходите ко мне. Шайтан. Помогите! Вот как меня в родном доме встречают. Герек, ты что за своим козлом не смотришь, негодная женщина? Разгуливает на свободе. Его бы давно прирезать пора. А? Ой, дедушка, милый, как я рада, что ты вернулся, дедушка. О, Гульзяра моя маленькая, никогда не уеду больше. Завтра же в район поеду на тебя жаловаться. Вот будешь знать, как козла на людей натравливать. Обязательно буду жаловаться на тебя. Я знаю, это она нарочно подстроила. Ну, безобразие. Меня в колхозе все уважают, а тут какой-то козел. Нет, это тебе даром не пройдет. Тебе и твоему козлу. Иди на место! Ах, проклятая животное! Сколько из-за тебя неприятностей! Горе ты мое! Иди на место! Ох, Агульжан, внучка моя, что бы я стал делать без тебя? Ты одна заботишься о своем дедушке. Ты одна меня любишь. Ой, дедушка, у тебя слезы. Родной мой, все тебя любят. Весь колхоз о тебе заботится. Посмотри, какой нам дом построили, пенсию тебе дали. Ты в нашем колхозе самый уважаемый человек. Уважаемый, а сама посуди, как меня не уважать? Вот смотри, не успел я приехать, сколько беспорядков заметил. Нет, колхозу без меня не обойтись. У старого Шира острый глаз. Где мой чемодан, внучка? Вот он, дедушка. Ну, посмотри, какие тебе подарки приехали. Ну-ка. Вот, из самого Крыма. Красивый. Коробочка. Спасибо тебе, дедушка. А вот и книги, которые ты просила. Агротехника. А, Это как раз то, что мне нужно. Вот спасибо тебе, дедушка. Ну, теперь мы с Курбаном. что, Курбан? Какой это Курбан? Тот самый глупец, которого я сегодня чуть палкой не отлупил? Палкой? За что? Нет, ты не хитри. При чем Курбан тут, признавайся? Что тебе Курбан? Ничего особенного. Просто мы с ним в одном кружке агротехнику изучаем. Ах, агротехнику. Что это ты так наряжаешься?
Хочу быть красивой, хочу тебе понравиться. Ах, мне, а не тому молодому человеку, а? Какому молодому человеку? Ох, Агульжан, женихи как пчел на мед летят. Но ты хитрая, ловко придумала. Сама не отказываешь, меня заставляешь их отваживать. Нет, надоело это мне. Ну, дедушка, как же я им буду отказывать? Мне жалко их огорчать. А для тебя, я же знаю, для тебя это одно удовольствие. Самый злейший мой враг тот, кто хочет разлучить меня с тобой. Он пробирается сюда под видом жениха. Не бойся. Я хоть и стар, а с сотней женихов справлюсь. Поди-ка. Он, голубчик, притаился. Я, дедушка, лучше уйду. Мне неудобно быть при вашем разговоре. Ну, не беспокойся. Я с ним живо разделаюсь. Он у меня попляшет. Стой. А ты бусинку еще никому не дарила? Пока еще нет. Смотри у меня. Шайтан, ах ты, черт рогатый, что ты колеблешься? Я тебя не трогал, отдай ты. Шайтан. Что ты там прячешься, а? Заходи, старика решил навестить. Заходи, пожалуйста, не стесняйся, я гостю всегда рад. Салям алейкум, ваши рога. Алейкум салям. Как здоровье после Крыма? Так же. Не узнаете меня. Вы, может, позабыли, кто я? Компаньор Дели. Вот, это я. Что-то на тебя не похож. Ну как же, это я. Лучший компаньор во всем районе. У меня экономия горючего. Весной выступал на совещании механизаторов. Про меня знают даже в Ашхабаде. Очень хорошо зарабатываю. Отстроил новый дом. Шестиламповый приемник у меня. Тут купил на днях мотоцикл. Теперь холодильник куплю. Все у меня есть. Только жены нет. А ваша Агульжана Ширага. Да ты что? Даже заикаться о ней не смей. Портреты я не видал. Ой, я несчастный, в закате дней своих не вижу покоя. Неужели я Гульжан отдам тебе? Ты это запомни навек, понял? Хоть 100 мотоциклов покупай, а Гульжан никому не отдам, рано ей. Ей уже 18 лет. Не спорь! Молода она еще сказала, рано, значит рано. Да, но я говорил с ней, она согласна. Не оскверняй уста своей ложью, обманщик. Она не могла дать тебе согласие. Ты корыстный человек. Убирайся, что больше я тебя не видел. Ширага, прошу не забывать, с кем вы имеете дело. Я уважаю вас, но я серьезный человек, О, и я не а вот позволю... это видел? Ширага, оставьте палку, пожалуйста. Я сам уйду, если вы не хотите меня Ты слушать. еще разговариваешь? Серьезный человек. Тише, Пришел хвастаться. тише. Мотоцикл, холодильник. Шайтан опять здесь. На это рассказать. Сам холодильник. Что, прогнал он тебя? Его счастье, что он такой старый, а то бы я ему показал. А ты про холодильник ему говорил? Говорил. Да он и слушать не хочет. Постой, а ты что здесь делаешь? Ведь кониферма совсем в другой стране. А с каких пор тракторный парк переехал в дом Ашира? Что стоишь, мало тебе? Другой раз явится, вот этой палки отведаешь. Хвостун шестиламповый. Пламенный привет. Аширага приехал? Я спрашиваю, приехал Аширага? Как же, давно приехал. Иди, он ждет тебя. А что ты думаешь, и пойду?
А ты уже был у него. Вот. Ага. Все понятно, и холодильник тебе не Ну? помог. Ты меня не послушал. А ведь я же тебя предупреждал. О чем? У тебя счастливый соперник. Кто он? Знаешь, с кем я ее часто встречал вместе у Арыка? С кем? С Курбаном, вот с кем. С Курбаном? А Ширага из-за него-то тебя и выгнал. Из-за этого мальчишки? Ага. Нет, не может быть. Сколько он зарабатывает? Не веришь, не веришь. Эх, Агульджан, Агульджан, что ты с нами делаешь? А, Джума, иди. Пламенный привет! Прошу вашего внимания. По решению общего собрания членов артелей нами практикуются выезды на дом наших лучших мастеров, известных и заслуженных артистов своего дела для лучшего обслуживания клиентуры. Итак, разрешите приступить к делу? Извините, не беспокоит? Очень даже. Что беспокоит? Дела в колхозе. А. Вот. Поправлять здоровье меня послали. Обо мне заботу проявляют. А у самих, небось, тут одни неполадки. А Ширага, а ваша внучка Агульджан дома? Ишь, любопытный. Нет, я просто так. Освежить? А, как хочешь. Пахнет твой одеколон. И жжет сильно. Да, как говорят специалисты, одеколон не роскошь, а гигиена. Попудрить? А Ширага, а Агульджан замуж не собирается? Что? Вот ты зачем пришел? Сделай твоего дома. Вон, Извините, я пошутил. что ты делаешь? Перестань. Это одеколон, это не роскошь, а гигиена. Убирайся. Вон А отсюда. Ширага, я пошутил. на дедушку. Он добрый. Но характер все знают. За что только я тебя полюбила? Сама не знаю. Женихов у меня один лучше другого. А полюбила тебя. Почему? А я знаю почему. Ты у меня самый хороший, самый красивый, лучше всех. Одной мечтой было
женихов прогоняют, и меня прогонят. Когда будешь у дедушки, отдай ему вот эту бусинку. Она волшебная. Волшебная? Волшебная. У нас с дедушкой такой уговор. Если парень пьет с бусинкой, значит, он мне нравится. И дедушка даст свое согласие. Ну да. Бегу, бегу! Агульян! Дай я тебя поцелую. Что-то много пропусти, я бегу к Аширу. Агульян сказала, что любит меня. Я сегодня такой счастливый! Курбан, что ты прыгаешь через забор, словно мой козел? Что ты, это мыльная вода. Мыльная? Ага. Что с тобой? И куда ты так торопишься? Женюсь, дочка, дурак, женюсь. На ком ты женишься? На самой лучшей девушке. Значит, на Агульджан. На ней, именно на ней. Сейчас бегу к Аширу. Женюсь, женюсь. Агульджан сказала, что любит меня. Желаю удачи, мальчик. Какая получится чудесная пара. Вот это джигит. Боюсь, что ничего не выйдет. Старик такой упрямый. Бедный Агульджан. А, Курбан, заходи, заходи, гости будешь. Ты на меня не обижайся, я тогда погорячился немного. Что вы, Ширага? За что обижаться? Я ошибся. Неправильно я вел политику. Значит, признаешь ошибку. Хорошее дело. Ты меня слушай, ума наберешься. Я и на практике покажу, и лекцию расскажу. Присаживайся. Но сейчас я пришел по другому делу к вам. Можно, говори, что за дело? Садись. Аширак, мне с вами об Агульджан поговорить надо. Что? Об Агульджан? Аширак, я люблю вашу внучку. И она согласна. Выйти за меня. За тебя? Ой, умру, насмешник. Новый жених. Еще один жених выйдет. Да выслушайте все до конца. Не желаю я тебя слушать, уходи. Меня же Агульджан к вам послала. Она всех ко мне посылает. Но я давно люблю ее. Ее все давно любят, подумаешь, новость. Уходи. Никуда не пойду. Не пойдешь? Не пойду. Ну, можешь хоть до утра тут стоять. Я с вами серьезно говорю. Аширага, вы упрямитесь направо. Мы ведь любим друг друга. Что у тебя, столбняк? Стой, стой. Хоть к стене прирасти. Агульджан, подожди. Не могу. Агульджан, остановись! Остановись, Агульджан! Стой! Подожди! Агульджан, стой! Подожди! Остановись!
Агульжан, вернись! Ты все свои бусы рассыпала! Вот спасибо тебе, Дурды. И как они могли только рассыпаться? Ведь это мои самые любимые бусы. А ты почему не остановилась? Мне нужно с тобой поговорить. Дурды, ведь мы с тобой обо всем условились. Не со мной, а с дедушкой надо разговаривать. Не могу я с ним разговаривать. Я, можно сказать, человек уважаемый по всему району. А он меня обругал ни за что, схватился за палку. Извини, Дурды, я очень спешу. Понимаешь, дедушка голодный, и мне нужно его накормить. Извини. Ну, бусинка. Ты обмануть меня хочешь, а Гульжан не могла тебе ее дать. Ах ты лгун, к счастью не приходит обманным путем. Уходи из моего дома. Ашир-ага, зачем меня обижать? Эту бусинку Гульжан сама мне дала. И велела ее вам передать. Девчонка посмеялась над тобой, а ты уши развесил. Она всех женихов ко мне посылает, а потом над ними смеется. Как смеется? А разве бусинки кому-нибудь она дарила? А как же? А ты, глупый, думал, одному тебе. Как же быть? Неужели правда? А Гульжан хочет меня пустить. Раз подарила бусинку, значит правда. Ну что, мальчик? Что он тебе сказал? Разве можно верить красивой девушке? Ах, старый Ашир, опять что-то придумал. Есть хорошая поговорка. Руби дерево по своему плечу. Неужели ты надеялся, что Гюльжан выйдет за тебя замуж, а? Погоди. У тебя это откуда? Это бусинка из ожерелья Агюльжана, а что? Дурды. Если ты увидишь ее, отдай ей эту бусинку. А у тебя откуда? Нашел. Агульжан! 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 Ну что тебе? Как ты быстро ездишь? Я нашел еще одну твою бусинку. Вот она, возьми. О, спасибо, Дурды. Постой, вот еще одна. Курбан просил передать. Курбан? Ага. Спасибо, Дурды. Был у тебя Курбан? Да, И что ты ему сказал? выгнал, конечно. Он мне все шарик какой-то показывал. Это не шарик, дедушка. Это бусинка из моего ожерелья. Помнишь, мы тогда с тобой условились, дедушка милый? Я сама ему ее дала. Ты? Неправда. Не может этого быть. Почему? Курбан такой хороший. И мы очень любим друг друга. Ты не сердись, что я тебе этого не говорила. Когда умирала твоя мать, она поручила тебя мне. Я тебя воспитал. Ты для меня роднее дочери. Не пойдешь за Курбана. Почему? Да потому что кто лучше знает, какого мужа тебе выбрать. Какие женихи каждый день ходят ко мне. Вот Дурды сегодня был. Красавец. Чем не жених?
знаменитый на весь район. А Сапар еще лучше. Никого мне не надо. И ты все равно дашь свое согласие, все равно. Нет, не дам. Не пойдешь за Курбана. Нет, дашь. Не дам моего согласия. Нет, дашь. Сказал, не дам. Значит, не дам. И не спашь со мной. Ты что это делаешь? Ты так всю посуду перебьешь. Я перебью. Я вижу, ты вообще не хочешь моего счастья. Ты только о себе заботишься. А я все равно выйду замуж. За Курбана выйду. Ах так. Выходи за своего Курбана. Но имей в виду, с этой минуты я крошки в рот не возьму. На старости лет голодный смертью умру. В таком случае я тоже ничего не буду кушать до тех пор, пока ты мне не выдашь за Курбана. Да зарядятся твои очи. Салям. Как себя чувствуешь? Как здоровье? И здоровье, прекрасный аппетит. И потому к еде спиной повернулся? Скажи, сосед, когда же свадьба? Какая свадьба? Никакой свадьбы не будет. Да ты успокойся, нечего зря горячиться. Пусть горячатся молодые, а мы рассудим спокойно. Забыла, что репетиция сегодня. Все девушки уже нарядились в новые платья. А чего ты такая грустная? Мы помешали? Грустная? Нет, тебе показалось. Ничего я не грустная. Идемте, девушки. Что за проклятое время было? Кто больше Колым дал, за того меня и выдали замуж. А я мужа своего никогда не любила. Сколько я провела слез горючих. Да, будь они прокляты эти годы. Взять хоть мою жизнь, например. Да-да, вспомни свою жизнь. Сколько лет ты, Колым, собирал, чтобы жениться на своей Джере? А у Гюльжан за Курбана по любви выходит. И не нужно им ничего. Никакого Колыма не нужно. Счастью нельзя мешать. Знаю, соседка, все знаю. Пока собрал я Колым, 5 лет спину гнул. Чуть ноги не протянул. Так зачем же ты Курбану мешаешь? Курбану? Да кто ему мешает? Я и не думал ему мешать. Ой, не хитри, он мне сам говорил. Ну, мало ли, что он тебе наболтал. Так ты согласен. Вот спасибо, с умным человеком поговорить приятно. Пойду-ка их обрадую. Иногда и от разговора с глупой женщиной какая-то польза есть. Теперь я понял, как поступить. Погодите. Стоп. Опять все не так. Не так. Подождите, я же сказал, после этой фигуры общий поворот вправо. А руками так. Когда не надо, смеетесь. Во время танца улыбаетесь. Танец это же радость, веселье, как на свадьбе. Все улыбаетесь. 3, 4. Агульджа, неужели трудно тебе улыбнуться? Улыбка это легче легкого, а мне больше ничего не надо. Курбан, я отдала Гульжан твою бусинку, но она почему-то не очень обрадовалась.
камнями смеешься. И надо мной решила посмеяться. А я-то поверил. Бусинка. Волшебная бусинка. Я уговорила своего дедушку. Он согласен. Скоро свадьбу сыграем. Никакой свадьбы не будет. Дурды, ты где взял бусинку из ожерелья у Гульджан? Да я же ее вернул обратно. Признайся, Дурды, где ты ее взял? Ну, где взял, там и взял. На дороге поднял. Огульжан мне рассказала. Подобрал и все. А знаешь, зачем спрашиваешь? Не на такую напал. Я не отстану, если что надумала. Ты меня хорошо знаешь. Я тебе век покоя не дам. Найди Курбана и быстро, и скажи ему, как было дело. Не буду я с ним разговаривать. Дурды, дружочек, ради Огульджан делай это. Она, бедная, рекой слезы льет. Так страдает. Идана ли делать за какой-то бусинки девичье счастье ломать? А у меня для тебя такая невеста есть. Молодая, красивая, одних трудоднейший сот. Кто она? И холодильником вроде тебя интересуется. Да ну, кто она? Сперва расскажи все о бусинке. А потом ты меня с ней познакомишь? Вот, Курбан, как было дело. И ты ее понял? Ах, дурды, Брось ты, Курбан. Хороший ты парень. Вот это да. От радости волчком закрутился. Выручи меня, отвези на поле. А кто будет работать? Алтый друг, мне надо видеть Агульджан. Агульджан? Женюсь. Женишься? Поздравляю. Только чудо я буду шофером на свадьбе. Прыгай скорее в машину. Спасибо, друг. Держись крепче, женись. Стой, стой! Чего свистишь? Ишака пугаешь? Да вот знаменитый лихач. Полетел, как сумасшедший. Кажется, ясно написано, скорость 5 километров в час. Всегда нарушает порядок. Да ведь он жениха к невесте везет.
А? Ах ты, свистун старый. А ты черт с материшницей. Агульджан! Агульджан. Агульджан, я все знаю. Курбан! Курбан, хочешь, я тебя обрадую? А Ширага ждет вас, он согласен. Слышишь? Ты просишь, чтобы я отдал тебе мою Агульджан. Да, мы хотим пожениться. Я очень люблю ее. Что ж, хорошо, пусть исполнится твое желание. Но пусть все будет как следует, по закону. Конечно, по закону Ширага, как же иначе? Мы уже о дне свадьбы говорили и... А ты не торопись. Ты должен еще мне Колыму платить. Что ты сказал? Колым? Да. Ты вот сватаешься, а закона не знаешь. Закон гласит, жених должен за невесту выкуп платить. Ты разве не слыхал? Дедушка, ты шутишь. Мне за Агульджан Колым платить? Нет, вы просто смеетесь над нами. Зачем смеяться? Колым есть Колым. Не нами установлен этот закон. Я старый человек, уважаю старые законы. И не стыдно вам просить с меня выкуп? Я тоже платил большой выкуп, когда женился на моей Джере. Я не прошу, а требую по закону. Привел 5 верблюдов, 5 баранов, и тогда мне отдали мою невесту. И Джерен моя была не хуже, чем Агульджан. Что вы, Ширага? Сейчас никто и не знает, что такое Колым. Позорный обычай позабыть давно. Наш народ от него отказался. Да и где мне теперь взять этот Колым? А это твоя забота. Подумай, собери Колым. Я могу ведь и подождать. Куда спеши? Дедушка, значит, ты меня хочешь продать? Пойдем. И запомни, Курбан, без Колыма Агульджан тебе никогда не видать. Подумаю, требует выкуп с Курбана. Выжил. Старину вспомнил. Не хотите вас. Засмеют соседи, опозорил колхоз. Упрямится просто. Старый глупец. Пора забыть. Правда, старая Правда, давно пора. Какой упрямый старик. Из чего это он такое надумал? От старости. Теперь сюда не оберешься. Конечно, завтра же узнают соседних Да вы колхозов. мне скажите, на что ему Колым? Напрасно он это затеял. Внимание, внимание. Говорит радиоузел «Путь Ленина». Сегодня ровно в 7 вечера в клубе состоится комсомольское собрание для того, чтобы обсудить антиобщественное поведение нашего колхозника Ашира Атамурадова. Повторяю. Осудит молодежь этот безобразный его поступок. А наши старики, люди мудрые, всеми уважаемые, так и будут сидеть и молчать. Стыдно сидеть, сложа руки. Да что и говорить, стыдно, правда. Я в прошлом году сына женил, так мне не пришлось никому Колым платить. А он что придумал? А у меня внучка вышла замуж в 35-м году тоже без Колыма. Верно, верно. Да что это такое? Куда это годится? Критикует всех на собраниях. Замечаний делает, а сам кто оказался отсталый человек. А Ширага, обе сегодня комсомольское собрание будут обсуждать ваш моральный облик. Только смотрите, не опаздывайте. Я тебе покажу моральный облик. Обсуждать вздумали. Молодо еще. Я предлагаю пойти к нему и сказать, у нас в колхозе не будет этого. Салам, председатель. Салам. Что, Каширу в гости? Гости? Получит он жару от нас. Ну, желаю вам удачи, старики. Как тебе нравится? Колым просит за Агульджан. Да, мне говорили. Вот старик. Чего ж ты пришел ко мне? Что делать?
Полюбилась меня такая девушка. Я бы ни у кого не спрашивал, как поступить. Ты, Сапар, что-то не то говоришь. Ты так думаешь? А ты не то делаешь, мне кажется. А Гульджан его любит, а он испугался капризов старого Ашира. Да и не хочет Агульджан его обижать. Замуж выходи. Против его воли, понимаешь? Я понимаю. Но разве он не обижает ее? Еще как обижает. Он собирается продать ее, как вещь. Значит, ты советуешь жениться? Договори же, Сапар. Конечно. Что тут так долго думать? А как же Ашир? Как с ним быть? На свадьбу пригласи. Ты думаешь? Мы вам комсомольскую свадьбу устроим. Хорошо, Сапар. Я постараюсь ее убедить. Ты мне настоящий друг, Сапар. Спасибо. Не забудь передать Агульджан, что я желаю ей большого счастья. Скорей, ну скорей. Я все выписал, как вы велели, товарищ комсорг. Он придет? Не знаю, ногами затопал. Рассердился. И как на меня замахнулся. А догнать-то не может, только палкой своей машет. А теперь на душе можно покататься? Очень хочется. Ага. Ты же обещал, Сапар. Ну, раз обещал. Я только 5 минут и обратно. Убирайся с моего дома. Вот шайтан! Сущий шайтан! Я убирайся, я сказал. Ну, погоди, старый крикун, ты еще пожалеешь. Распоряжаться пришел. Ну и упрямец, он думает, Ну и я не ну. разгадал его хитрость. Ты увидишь, на что способна ГРЭК. Да что ж Я он он дома говорит? распоряжайся, они здесь у меня. Видал? Разве можно его убедить? Тихо. Тихо, я придумал, что надо сделать. Вы все Погоди, от злости позеленеешь. Один останешься, старый шайтан. Агульджан, не надо плакать. Знаешь, где я только что был? У нашего комсорга Сапара. Все будет хорошо. Вот увидишь. У Сапара? Он мне сказал, что наши ребята собираются нам устроить комсомольскую свадьбу. Весь колхоз за нас. И Сапара тоже? Конечно. Говорит, женитесь, а помнится, Ашир, он умный стоит. Вытри глаза. Пусть они у тебя опять станут ясными, как звездочки. Значит, моя любимая, мы теперь вместе? Вместе. На всю жизнь вместе. На всю жизнь. La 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 la
брачное свидетельство. Позвольте вам пожелать большого счастья. Ну, поздравляю. Будьте счастливы. От всего сердца поздравляю. Видишь? Всем колхозом на свадьбу пришли. Поздравляю. Простите, простите. Агульджан, я тебя тоже люблю. Но, как видно, Курбану повезло больше меня. Будьте счастливы, поздравляю. Одну минуточку, внимание. А сейчас вы пойдете на улицу. Там вас ожидают что-то очень интересное. Что-то интересное? Иду! Что здесь происходит? Не торопись, сейчас все узнаешь. Базарага, в чем дело? Сейчас объясню, сынок. Стыдно стало нам за нашего друга. Он на старости лет решил колхоз опозорить. Колым запросил. Но все же он наш человек. Он много потрудился, чтобы сделать наш колхоз богатым. И мы решили уважить его седую бороду. Верно я говорю, старик? Он колым просит. Вот он колым. Курбан, гони это стадо на двор Ашира. Что вы, нет. Не нужно этого. За заботу вам спасибо. Спасибо. Но мы уже расписались. Никакого колыма не надо. Ни к чему. А ты не заноси. Сделай, что скажешь. Ты еще молодой, еще многому у нас, стариков, поучиться можешь. Бери. Я знаю, что говорю. Не пожалеешь. Понятно, согласен. Колым, что ж? Значит, Колым. Он тебя очень любит. Аширага! Аширага! Курбан, ты что выдумал? Вы с меня Колым требовали. Вот он, владейте. Все это стадо ваша, Аширага. Постой, Курбан, какой Колым? Ты что, шуток не понимаешь? Не надо. Да ничего мне не надо. Курбан! Всего хорошего. Куда полезли? А ну пошли! Пошли! Вот я вас! Здорово придумали наши старики. Ой, здорово. Да, ничего. Теперь наплачется, сам будет не рад. Я ему тоже подарочек сделаю. За то, что он меня из дома прогнал. Эй, Широга, какой Колым сорвал! И сколько тебе понагнали ишаков! Богатый теперь стал. Внучку продал, разбогател. Сколько как? Стрижов!
особого к вам почтения прибыл на верблюде. Уходи отсюда. Не смей показываться в моем доме. Как хотите, наша артель не жалеет затрат. Пламенный привет. Ой, ну ты! Все готово. Готово, все готово. Торопитесь, девушка, скорее. Ай-яй-яй-яй-яй. Долго ходил, а после сел по дереву и сидит. И головой качает, вот так. Молодцы, а говорит он что-нибудь? Ничего Головой не качает. Это очень хорошо. Все идет как нужно. Теперь недолго осталось ждать. Он скоро одумается и погонит скотину со двора. Они думают, что они перехитрили Ашира Тамурадова, а? Вздумали над ним посмеяться. А это мудрено перехитрить старого Ашира. Это пока еще не удавалось никому. Кто над кем будет смеяться, еще посмотрим. Что, похож? Вот, наверное, разозлится, когда увидит. Девушки, тише. Ваши рога идет. И правда, где? Товарищ председатель, и вы, товарищи колхозники, я, Ашир Тамурадов, прошу выслушать меня внимательно. Я задумал одно дело. Говорите, Аширага. Скажи, Байрам, ты помнишь, как я 25 лет назад в колхоз вступал? Да, помню. Я думаю, все помнят. Теперь скажи, не забыл ты, с чем я тогда в колхоз пришел? С голыми руками. С одной старой лопатой. Кажется, ничего у тебя больше и не было. Правильно, каждый что-нибудь вносил в колхоз. Один я в долгу остался. А я не хочу быть в долгу перед родным колхозом. Вот, принимай от меня. Это мой вклад. Пиши расписку, председатель. Сейчас, при всех. Какой вклад, Аширага? Вы ведь в колхоз не вступаете? Вашей скотины нам не надо. У нас и без нее колхоз достаточно зажит. А что мне со скотиной делать? Да мне ее девать некуда. Это уж ваше дело, а нам пора на свадьбу. Даже ишаков ему дали. Слыханное ли дело, ишаков в колым получить. А я своего козла шайтана во двор к нему упустила. Хотела бы я знать, как он с ним справляется. Курбан, нам с тобой хорошо, а я все от дедушки Ваше боюсь. здоровье, поздравляю. Здоровье молодых. У холодного арбуза совсем другой вкус. У нас в холодильнике всегда ледяные арбузы будут. Джума, Что? не уйди лицом в грязь, смотри, чтобы было весело. Пусть Агульджан радуется. А ты не беспокойся. Сегодня мы покажем программу, которую мой кружок готовит к республиканскому смотру. Желаю успеха. Папа, ты куда?
Степан, ты как хочешь, а у меня на сердце неспокойно. Как это так? Моя свадьба, а дедушки нет. Твое желание для меня закон. Если ты захочешь, я для тебя звезду с неба достану. Звезду не хочу. Лучше дедушку. Погоди, я сам. Вас Гульжан ждет. Дедушка, как я рада, что ты пришел, дедушка. Извини меня, старика. Прости. Мне стыд. Очень стыд. Такой торжественный день. Моя единственная внучка замуж выходит. А мне по собственной своей глупости приходится бегать по колхозу, прятаться от баранов. И по делам мне. А Гульжан, Курбан, я пошутил, но неудачно. Понял я, наконец, что виноват. Перед всем колхозом. Старики, вы меня перехитрили. Спасибо за науку. Да будь он трижды проклят от скалы. Ну его к черту. И мне он ни к чему был. Ох, и намучился я с вашей скотиной. Я не думал, что так повернется. Я Гульжан не хотел отпускать от себя. Вот в чем дело. А Гульжан не уйдет от вас. Мы будем жить вместе. И вместе с ней будем за вами ухаживать. Если так, о чем толковать? Наши дворы заборные. Можно. Только имей в виду, сосед. Здесь тоже без колыма не обойдется. Что за шутки? Нельзя так шутить, Широка, предложить тост за нашу семью, за всех.
пожалуйста, об этом никому. Договорились? Пламенный привет.